Особенно по плотве я очень люблю зимой ловить плотву. Вообще летом я в течение года ж не ловлю ее, да? Ага. А вот именно к зиме она когда жирненькая, такая икряная, она очень хорошая. Очень вкусная такая. Я очень люблю жареную именно плотву. Сушить не очень, а вот жареную. Хотя и сушеная тоже зимой хороша. А когда нерест плотвы? Ну, начало мая где-то, я думаю. Конец апреля, начало мая, середина мая. Ну, опять-таки, все от погоды зависит же. Плотву, когда она берет, ее на каждом забросе, ну, то есть на каждой проводке. Можно столько ее набомбить этой плотвички. И она же интересна, я же говорю, ее ловить очень интересно. Даже такой спортивный интерес.